кругом война, а этот маленький. Над ним смеялись все врачи. Куда такой годится маленький? Ну разве только в трубачи? А что ему все нипочем? Ну, трубачом, так трубачом. Как хорошо, не надо кланяться, свистят все пули над тобой. Везде пройдет, но не расстанется своей начищенной трубой. А почему? Да потому, что так положено ему. Но как-то раз в дожде осенние в чужой степи, в чужом краю, полк оказался в окружении, и командир погиб в бою. Ну как же быть? Ах, как же быть? Ну что, трубач, тебе трубить? И встал трубач в дыму и пламени, губам трубу свою прижал. И за трубой весь полк израненный запел «Интернационал». И полк пошел за трубачом, обыкновенным трубачом. Солдат, солдат, нам не положено. И правда, что там, плачь, не плачь. В чужой степи, в траве некошенной, остался маленький трубач. А он, ведь он, все дело в чем, был настоящим трубачом.